то время, когда Лютер вручил народу Германии прежде недоступную ему Библию, Тиндель, побуждаемый Духом Божьим, сделал то же самое в Англии. Библия Уиклифа переводилась с латинского текста, в котором имелось много ошибок. Она никогда не была отпечатана, а цена переписанной от руки книги была так велика, что только богатые люди и дворяне могли приобрести ее. К тому же она была запрещена церковью и получила самое незначительное распространение. В 1516 году, за год до появления тезисов Лютера, Эразм первым издал Новый Завет на греческом языке, а вскоре появился его латинский перевод. Теперь Слово Божье впервые было напечатано на языке оригинала. В этом издании были исправлены ошибки многих предыдущих переводов, и смысл был передан более точно. Это помогло многим образованным людям лучше постичь истину и, конечно, послужило толчком в деле реформации. Однако Слово Божье по-прежнему в большей степени оставалось недоступным для простого народа. Тиндель должен был окончить начатое Уиклифом дело и дать Библию своим соотечественникам. Усердный исследователь и серьезный искатель истины, он принял Евангелие, читая изданный Эразмом Новый Завет на греческом языке. Он бесстрашно проповедовал свои убеждения, настаивая на том, что любое учение должно проверяться Священным Писанием. На заявление папства, что Библию дала церковь, и только она одна может ее толковать, Тиндель отвечал: «Вы знаете, кто научил орлов отыскивать себе добычу? Тот же самый Бог учит и своих алчущих детей искать Отца в слове истины. Не вы дали нам Писание, напротив, вы скрывали его от нас. Вы отправляли на костер тех, кто проповедовал его. Да если бы только вы могли, вы сожгли бы и само Писание». Проповеди Тинделя вызывали большой интерес, и многие принимали истину. Но священники были на страже, и не успевал он оставить поле своей деятельности, как они угрозами и ложью пытались разрушить то, что он созидал. И часто ему удавалось сделать это. «Что можно предпринять?» — восклицал Тиндель. «В то время, как я сею в одном месте, приходит враг и разоряет поле, оставленное мной. Я не могу быть везде. О, если бы верующие имели священное Писание на своем родном языке, тогда они могли бы бороться с этими лжемудрствованиями. Без Библии невозможно утвердить паству в истине». Эта мысль не давала Тинделю покоя. На родном языке, рассуждал он, израильский народ пел псалмы в храме Иеговы. И неужели Евангелие не должно звучать среди нас на английском языке? Разве церковь должна иметь меньше света в полдень, чем на рассвете? Христиане должны читать Новый Завет на своем родном языке. Богословы и учители церкви противоречили друг другу. Только с помощью Библии люди могли обнаружить истину. Один слушает этого учителя, второй другого, и каждый из ученых противоречит остальным. Как же мы сможем отличить истинное от ложного? Как? Только с помощью Слова Божьего. Спустя некоторое время с Тинделем вступил в полемику один богослов-католик, который с пылом воскликнул: «Лучше уж мы останемся без законов Божьих, чем без законов Папы». Тиндель ответил на это: «Мне нет дела до Папы и его законов. Если Бог продлит мою жизнь, то через несколько лет я добьюсь того, что мальчик, идущий за плугом, будет знать Писание лучше вас». Теперь Тиндель утвердился в намерении, которое давно вынашивал в своем сердце, дать народу Новый Завет на его родном языке, и немедленно приступил к работе. Изгнанный из своего дома, он отправился в Лондон, где некоторое время мог беспрепятственно трудиться. Но снова ярость папистов заставила его бежать. Казалось, во всей Англии не найдется для него места, и он решил искать убежище в Германии. Там он и начал печатать Новый Завет на английском языке. Дважды его работа приостанавливалась, но когда ему запрещали печатать в одном городе, он отправлялся в другой. Наконец он поехал в Вормс, где несколько лет назад Лютер защищал Евангелие перед Сеймом. В этом старинном городе было много друзей реформации, и Тиндель без помех продолжил свою работу. Вскоре были напечатаны 3000 экземпляров Нового Завета, и в том же году потребовалось еще одно издание. Он продолжал свои труды с величайшей серьезностью и настойчивостью. Невзирая на бдительность английских властей, строго контролировавших порты, тайными путями Слово Божье доставлялось в Лондон, а оттуда расходилось по всей стране. Паписты прикладывали все усилия к тому, чтобы задушить истину, но тщетно. Епископ из Дархама однажды скупил у книготорговца, который был другом Тинделя, весь его запас Библий и намеревался уничтожить их,
полагая, что этим причинит большой ущерб деятельности реформатора. Но получилось наоборот. На вырученные деньги был приобретен материал для нового, гораздо более качественного издания, которое иначе не было бы напечатано. Когда впоследствии Тиндель стал узником тюрьмы, его обещали выпустить на свободу при условии, если он выдаст имена людей, которые оказывали ему материальную помощь в печатании Библии. На это он ответил, что епископ из Дархэма сделал в этом отношении больше, чем кто-либо другой, так как, уплатив крупную сумму денег за Библии, он тем самым способствовал успешному продвижению его работы. Тиндель был предан в руки врагов и многие месяцы провел в тюрьме. Мученической смертью он засвидетельствовал свою веру. Но подготовленное им оружие помогло и другим воинам сражаться в течение всех столетий, вплоть до наших дней. Латимер с кафедры говорил о том, что Библия должна читаться на родном языке народа. Автор Священного Писания, сказал он, сам Господь. И Писание такое же могущественное и вечное, как и наш Творец. Нет ни одного короля, императора или правителя, который не был бы обязан повиноваться его святому слову. Давайте не будем ходить окольными путями, пусть Слово Божье руководит нами. Давайте не будем идти по стопам наших предков. Нам следует делать не то, что они сделали, но то, что они должны были бы сделать. Барнс и Фрайд, преданные друзья Тинделя, встали на защиту истины. Их примеру последовали Ридли и Кренмер. Руководители английской реформации были людьми образованными, и большинство из них пользовалось глубоким уважением в католических кругах за свое усердие и благочестие. Их противостояние папству и было результатом близкого знакомства с заблуждениями Святого Престола. Знание тайн Вавилона придавало большую силу их свидетельствам против него. «Теперь позвольте мне задать вам несколько странный вопрос», сказал однажды Латимер в своей проповеди. «Кто является самым усердным епископом и прилатом во всей Англии?» «Вижу, вы ждете, что я назову его имя. Я скажу вам, это сатана. Он никогда не оставляет своей епархии. Обратитесь к нему в любое время, и вы всегда найдете его дома. Он всегда занят делом. Вы никогда не увидите его праздным, за это я вам ручаюсь. Где поселяется дьявол, там избавляются от книг и ставят свечи. Там исчезают Библии и появляются четки. Там заслоняются от света Евангелия и в полдень зажигают свечи. Отвергают крест Христов и возвышают чистилище. Перестают помогать бедным, несчастным и немощным, отказываются одевать нагих, но украшают иконы, поклоняются бездушным идолам, утверждают человеческие предания и законы, отвергая Бога и Его святое Слово. О, если бы наши прелаты с таким же усердием сеяли семя добрых учений, с каким сатана сеет плевелы. Главный принцип, защищавшийся этими реформаторами, тот же, который отстаивали вальденцы, Уиклиф, Янгус, Лютер, Цвингли и их приверженцы, а именно непререкаемый авторитет Священного Писания как правило веры и жизни. Они отрицали право пап, соборов, отцов церкви и королей принуждать совесть человека в религиозных вопросах. Библия была для них единственным авторитетом, и ею они проверяли все другие учения и суждения. Вера в Бога и Его Слово поддерживала этих праведников, когда они отдавали жизнь за Евангелие. «Не падай духом!» — воскликнул Латимер, обращаясь к своему товарищу-мученику, когда пламя готово было навсегда заглушить их голоса. «Мы сегодня зажжем такой свет по всей Англии, который, я надеюсь, по милости Божьей, никогда не погаснет». В Шотландии семя истины, посеянное Колумбой и его соратниками, никогда не было полностью уничтожено. В течение целых столетий после того, как церкви в Англии подчинились Риму, шотландская церковь продолжала отстаивать свою свободу. Но в XII веке папство и здесь пустило свои корни, и нигде его власть не была так безгранична, как в этой стране. Но и сквозь густой мрак пробивались лучи света, которые несли надежду в наступающий рассвет. Лолларды, которые привезли из Англии Библию и учение Уиклифа, много сделали для сохранения евангельского света, и в каждом столетии были свои свидетели и мученики за веру. С началом Великой Реформации здесь появились сочинения Лютера, а также переведенный Тинделем Новый Завет. Незамеченные папской властью, эти вестники безмолвно пересекали горы и долины, все освещая и исправляя светом истины,
который уже едва теплился в Шотландии. Усилия Рима, насаждавшего здесь в течение 4 столетий свою власть, оказались тщетными. Пролитая кровь мучеников придавала новые силы этому движению. Папские власти, осознав возникшую опасность, бросили на костер некоторых знатнейших и благороднейших сыновей Шотландии. Но этим они лишь воздвигли кафедру, с которой по всей стране разносились слова умирающих свидетелей, ставивших перед народом бессмертную цель – свергнуть оковы Рима.